поездка на автобусе 200 от Лобнинской улицы до метро Коврида. Вас приветствует московский транспорт. Автобус едет по маршруту номер 200 до остановки метро Коврида. Следующая остановка – больница имени Исаева. Приятной поездки! Больница имени Исаева. Следующая остановка – право района Дмитровского. Нужно уступить море прямо через стороне. Изменить социальную карту навигатора. Убедитесь, что на навигаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки! Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Право района Дмитровский. Следующая остановка – учебный центр. Во время поездки держитесь за поручни.
остановка метро Куприна. Выход международного автовокзала Северные ворота. Конечная. Метро Куприна. Конечная. Выход международного автовокзала Северные ворота. Не выходите и забывайте свои вещи. А забыть вещи не говорите. Сообщайте водителю. Всего вам доброго. Это была поездка на автобусе Киевский от Лондонской улицы до метро Ховарда. Всем спасибо за просмотр. Увидимся. Спасибо. Всем пока.